Вова, давай играть нормальные игры. Играю тяжеленный и балерский. Егор, один ровный. У вас тоже неровные стороны. Да пусть так будет. Он теребет за траву. Он идет в траву. Дубинка! О! Смотри, Данил. Дай прочитать, дай прочитать. Я охот рыбашонка. Туда. Давайте, двое туда. Ага, я вас победю на раз-два. Вас могу победить. У меня такой труба. Я хочу тебя пощадить, маньяк. Ой, нет, это говно Слышь, это самая трудная, трудная этапа охота. О, походу, не нашел херню.